Когда-нибудь в другой вселенной, на самой древней из планет, возникнет жизнь обыкновенно, сама собой, и будет свет, и будет тьма, и будет суша, и необъятный океан. Мечтай, твори, люби и слушай планету, спасибо, планету, что не знает стран. Там будут жить цветные души, без войн, границ и вечных драм. Полупрозрачными телами в лучах неоновой зари то ярко вспыхнут, будто пламя, то перельются изнутри. Движение их — само дыхание, а речь — космический мотив, свечение и угасание, как за приливами отлив. Ни зной, ни холод, ни цунами не потревожит этих мест. И не придет Господь с волхвами, не вознесет себя на крест. Мир без греха и ожиданий живой, мерцающий, бескровный, без разу, чару, веру, вани, простой, душевный, полюбовный. Там день для жизни, ночь для сна. Никто не знает слова годы, и летне-зимняя весна в осеннем запахе свободы растворена. Растворена.